Всем привет! Сегодня у нас тема такая, знаете, для ценителей оптических дисков Super Audio CD. Попробуем разобраться, как с этих дисков, собственно, музыку извлечь. Да, привет. SACD – штука интересная. Звук высокого разрешения, DSD или Direct Stream Digital – все как положено. Но не все так просто, верно? Обычный компьютерный привод его же не читает. Да, в этом и загвоздка. Хочешь слушать на компе или там на портативном плеере, придется повозиться с копированием, ну или риппингом, как говорят. Вот, значит, наша задача сегодня понять, как это технически делается. И главное, какие там подводные камни при конвертации файлов потом. Попробуем осветить. И поддержите нас лайком и подпиской, чтобы мы раскрывали еще больше секретов качественного звука. Пишите комментарии, с чем вы согласны или нет. Пишите в комментариях ваши вопросы. Информация в этом ролике максимально сжата, ничего лишнего. Поэтому обязательно смотрите до самого конца, чтобы не пропустить ничего важного. И если будет интересно, поделитесь ссылкой на видео с друзьями. А еще в этом ролике вас ждет сюрприз. Оставайтесь с нами! Окей, тогда с основ. Как происходит сам риппинг? Вот есть диск SACD. Что с ним делать? Ну, как уже сказали, обычный CD, DVD или Blu-ray привод в компьютере, он бесполезен. Совсем. Абсолютно. Тут нужно специальное оборудование. Это либо некоторые модели Blu-ray плееров, причем часто не самые новые, либо старая добрая PlayStation 3. Ого, PS3? Та самая? Да-да, определенные ревизии. Это уже почти легенда среди аудиофилов. Ну и плюс к железу нужна специальная программа. Есть такая утилита SACD Extract, например. Без этого вот набора никак. Да, найти такой плеер или PS3 — это уже само по себе квест. И что получается в итоге? Какой файл мы имеем после риппинга? Чаще всего это один большой файл, образ диска. Формат ISO. SACD ISO. Как образ DVD? Ну да, по сути, это точная цифровая копия всего диска. Там и стереодорожка, и если была на диске многоканальная, то и 5.1. Это такой, знаете, промежуточный этап. Интересно, а почему сразу нельзя получить отдельные треки? Ну там в DSF или DFF, это же DSD форматы. Было бы, наверное, удобнее. Да, некоторые утилиты вроде как позволяют, но на практике это часто ведет к проблемам. Каким? Ну, например, ошибки при создании файлов. Имена треков берутся из метаданных диска. Они могут быть очень длинными или содержать символы, которые файловая система не любит. Вот программа и спотыкается. Понятно. Слишком длинное имя файла, и все кончено. Да. Плюс формат DFF, он не очень хорошо поддерживает метаданные, обложки, названия альбомов и прочее. DSF в этом плане лучше. Ну и еще неприятность. Иногда щелчки могут появляться в конце треков при прямом рипе. Поэтому риппинг в ISO – это как бы более надежный первый шаг. Он помогает вот этих вот проблем на начальном этапе избежать. Логично. То есть SACD ISO — это такой сырой слепок, с которым потом уже можно аккуратно работать. Хорошо. Есть у нас ISO. Что дальше, если мы хотим слушать именно DSD? Дальше этот ISO-образ нужно конвертировать другой программой, например, AUI-конвертер, уже в отдельные файлы по трекам. И делать это корректно. Самые ходовые DSD-форматы — это DSF и DFF. Ссылку на подробности, как распаковать SACD, ISO в DSF или DFF файлы, смотрите в описании к этому видео. DSF, ты сказала, лучше для метаданных. Да, DSF предпочтительнее, он лучше стандартизирован по тегам. Исполнитель, альбом, год, обложка – все это туда нормально прописывается. И тут есть, так сказать, варианты. Первый – это сделать бит в бит точную конвертацию. Bit perfect, как говорят.
То есть звук будет один в один, как на диске? Именно. Аудиоданные в файлах будут идентичны тем, что в ISO. Но это работает для стандартного DSD-64, то есть 2,8 МГц. А если хочется большего? DSD-128, DSD-256. А вот это уже второй вариант – конвертация с повышением частоты дискретизации. Но тут важно понимать, это уже не просто копирование. Это цифровая обработка сигнала. С фильтрами, наверное. Да, с применением фильтрации. И качество результата будет зависеть от алгоритмов самой программы конвертера. И, конечно, надо убедиться, что ваш ЦАП, ваш плеер или усилитель сможет такие высокие частоты DSD вообще воспроизвести. Понятно. С DSD вроде разобрались. А если нужен обычный флаг? У многих же нет DSD-совместимой аппаратуры. Как из ISO получить привычный PCM-файл? Тоже частая задача. Конвертация SACD ISO в PCM-форматы, такие как FLAC, WAV, ALAC. Технически это включает процесс, который называется демодуляция DSD. Звучит непросто. Но есть нюанс. Смотрите, DSD-сигнал, он кроме музыки несет в себе довольно много высокочастотного шума. Это особенность такая. Из-за noise shaping, формирования шума. Это нужно, чтобы уменьшить мощность шума однобитного сигнала в слышимом диапазоне. Об этом мы рассказали в видео. Ссылку на него смотрите в описании. И вот при конвертации в PCM этот шум нужно очень аккуратно отфильтровать, чтобы он не попал в слышимый диапазон и не испортил звук из-за интермодуляции. И это от фильтра все зависит? В значительной степени да. Разные фильтры работают по-разному. У них разная полоса пропускания, разные фазовые характеристики. Неудачный выбор фильтра или его настроек может внести искажение или оставить часть шума. Это частая тема для дискуссий у аудиофилов. А что насчет битности? Если в 16 бит конвертировать, как CD? О, да. Важный момент. Если конвертировать в 16-битный PCM, то очень желательно использовать дизеринг. Дизеринг? Да, это добавление такого специального, очень тихого шума. Звучит парадоксально, но он помогает уменьшить искажения, которые возникают при снижении разрешения с высокого, как у DSD, до 16 бит. Несмотря на то, что DSD однобитный, его можно примерно приравнять к PCM-форматам с плавающей точкой. Ух ты! Кажется, тут легко что-то сделать не так. Какие еще проблемы могут вылезти при конвертации SACD-ISO? Неважно, в DSD или PCM. Ну, частая история щелчки или искажения из-за перегрузки. Уровень сигнала на некоторых SACD бывает высоким. И как с этим бороться? Обычно помогает просто понизить уровень перед конвертацией. Сделать аттенюацию, скажем, на 3 или 6 дБ. Можно сделать автоматическую нормализацию громкости. Это тоже вариант. А что еще? Опять же, проблемы с именами файлов и путями. Если метаданные содержат очень длинные названия, или, скажем, символы не латиницы, кириллицу, например, или какие-то спецсимволы, операционная система может не справиться. Это проблема, что и при прямом рипе? Да, но некоторые конвертеры, они умеют автоматически исправлять такие имена, чтобы все было совместимо. Например, вот упоминался AUI-конвертер. Он это исправляет. Полезная фишка. И еще момент. Если в ISO-образе есть и стерео, и многоканальная 5.1 дорожки, то при конвертации нужно выбрать, что именно вам нужно. Ну да, 5.1 ведь занимает больше места. Конечно. Для портативного плеера или наушников обычно хватает стерео. Это сильно экономит место. А некоторые программы даже позволяют смикшировать 5.1 в стерео 2.0 прямо во время конвертации, если хочется сохранить объем, но в стереоформате. Но у наших слушателей бывает и другая проблема. Говорят, что SACD-рипы тихие по сравнению с другими записями, например, CD-рипами или же студийными 24-битными записями. И при составлении плейлистов это так неудобно. Это так знакомо.
Когда прыгаешь с трека на трек и громкость скачет. Это так раздражает. В чем причина этой тихости SACD-рипов? Тут есть несколько факторов. Во-первых, при мастеринге SACD часто используют более широкий динамический диапазон и меньшую компрессию, чем на обычных CD или в современных цифровых релизах. Это сделано для того, чтобы максимально сохранить исходный звук без зажимания его громкости. В результате средние уровни могут быть ниже, чем у сильно закомпрессированных записей. Во-вторых, сама природа DSD-сигнала. Он кодируется с запасом по громкости. В отличие от PCM, обычная практика в том, что уровни DSD-записей специально понижаются на 6 дБ. Это чтобы избежать перегрузок и искажений на этапе аналога цифрового преобразования. И прежде всего, срыва стабильности DSD-модулятора. Это обеспечивает частоту, точность сигнала и даже само стабильное наличие DSD-сигнала. Но субъективно может восприниматься как тихость. Значит, это не баг, а фича? Но как быть с удобством? Неужели постоянно крутить ручку громкости? Вовсе нет. Для этого и существует постобработка при конвертации. Например, AUI-конвертер, о котором мы уже говорили, позволяет автоматически нормализовать громкость треков по среднему. Ты можешь задать целевой уровень громкости или просто вручную повысить общий уровень на несколько децибел, в том числе и с шагом 0,1 дБ. Или даже использовать автоматическую нормализацию по пиковым значениям, чтобы все треки в вашей библиотеке имели примерно одинаковую максимальную громкость. Кроме того, фирменная технология Alpha-S от Audiophile Inventory имеет защиту от срыва работы DSD-модулятора. Поэтому AUI-конвертер, как правило, не испытывает проблем при отсутствии принудительного уменьшения уровня выхода DSD на 6 дБ. Это позволяет полностью использовать возможности динамического диапазона ЦАП. Конечно, если тот способен работать в таком режиме без перегрузок. Нормализация уровня может полностью решить проблему различий в громкости и делает ваши плейлисты бесшовными. Вы сохраняете все преимущества SACD, динамику и частоту, но при этом избавляетесь от неудобств. Так значит, если я конвертирую SACD в DSF или FLAC, я могу сразу же позаботиться о громкости? Это круто. Абсолютно. Это одна из тех важных настроек, которую стоит учитывать при конвертации. В итоге вы получаете комфортный для прослушивания файл с высоким качеством, без необходимости постоянно регулировать громкость. Подожди-ка, нормализация громкости, говоришь? А качество после этого не падает? Я слышал, что любое вмешательство в DSD деструктивно по сути. Это же такой чистый, нетронутый формат. Отличный вопрос. Он волнует многих. И это правильное беспокойство. Действительно, миф о деструктивности любого вмешательства в DSD очень живуч, и он, к сожалению, правдив. Так, значит, выхода нет? Совсем наоборот. Деструктивно – это если использовать некачественный софт, который работает с DSD топорно, по-простому. Представьте, что вы пытаетесь нарисовать картину, но у вас кисть из проволоки. Конечно, результат будет плохим. Но если вы используете современное, высококачественное программное обеспечение, созданное с глубоким пониманием DSD, то его изменения, можем смело сказать, прозрачно для слуха. Потери, если они и есть, настолько ничтожны, что их невозможно обнаружить без использования специализированных измерительных инструментов и не зная, что нужно искать. Это примерно как ювелир, который полирует бриллиант. Он не меняет его сущность, а лишь убирает шероховатости, чтобы тот засиял ярче. То есть можно и подкорректировать? Более того, в контексте решения проблемы тихого звука и выравнивания громкости в плейлистах, выгоды от нормализации громкости просто неоспоримы. Мы говорим о комфорте прослушивания, об отсутствии необходимости постоянно тянуться к регулятору громкости, когда треки резко меняют свой уровень.
Это улучшает пользовательский опыт в разы, не жертвуя при этом тем самым аудиофильским качеством, ради которого мы вообще занимаемся риппингом SACD. Понятно. Значит, дело не в самом вмешательстве, а в том, как оно сделано. Именно так. Инструмент имеет значение. Поэтому мы и подчеркиваем важность выбора проверенного и качественно разработанного конвертера. Это ключ к тому, чтобы получить все преимущества DSD без компромиссов в удобстве. И тут есть важный практический совет для создания комфортных плейлистов. Мы рекомендуем пропускать через конвертер абсолютно все ваши файлы, не только DSD, но и PCM, FLAC, WAV, MP3 и любые другие. Зачем? Чтобы нормализовать их все по среднему уровню громкости. Такая нормализация основана на стандарте R128. Он специально разработан для выравнивания громкости аудио различных жанров и типов. Это значит, что ваши плейлисты должны звучать гладко, без резких перепадов, независимо от того, откуда пришел трек. И что это за трек. Да уж, картина такая многосторонняя. Получается, риппинг SACD — это не просто кнопку нажать. Нужно и железо специфическое, и софт, а потом еще и конвертация ISO. Отдельная история с метаданными, щелчками, фильтрами, уровнями. Целое приключение. Именно так. И тут, знаете, важно понять, какова ваша цель. Вы хотите просто, чтобы музыка играла на плеере, или стремитесь выжать максимум возможного качества для своей high-end-системы, чтобы каждая нотка зазвучала по-новому? От этого и зависит выбор. Конечно, от ответа зависит формат, разрешение, настройки конвертации. Каждый ваш шаг влияет на итоговый звук. Это как шеф-повар, который не просто разогревает готовую еду, а творит шедевр из лучших ингредиентов. Вот это меня и волнует. Все эти железки, возня с программами, настройками, конвертерами. Насколько это вообще оправдано сегодня? Может, проще просто купить нужный альбом в высоком разрешении онлайн? Сейчас же много где продают high-res аудио. Отличный вопрос для размышления. Действительно ли овчинка стоит выделки в эпоху цифровой дистрибуции? Если вы цените удобство и скорость, то, безусловно, покупка готового high-res файла – это ваш путь. Просто нажал, скачал, слушаешь. Но представьте, что у вас есть редкий SACD, который вы обожаете, а его нет в high-res онлайн. Или вы хотите получить максимально аутентичное звучание прямо с физического носителя. Гарантированно без каких-либо цифровых обработок, которые могли произойти при создании онлайн-версии. То есть это про доступ к уникальному контенту или оригинальному звуку? Именно. А еще это полный контроль. Вы сами выбираете формат, разрешение, применяете свои фильтры, чтобы убрать шумы, щелчки. Вы выстраиваете звук персонально, именно под свою систему, под свои уши. Это как иметь собственную студию мастеринга у себя дома. И при этом не платить за каждый альбом high-res еще и в каждом разрешении, особенно если у тебя несколько разных устройств. В долгосрочной перспективе, да. Поначалу инвестируешь в оборудование и программы, а потом коллекция SACD открывается для тебя совершенно бесплатно в любом нужном тебе разрешении. Это не просто покупка железа и софта. Это инвестиция в уникальный, персонализированный аудиоопыт. В конечном итоге выбор за вами. Или готовое решение, да и то, если его можно купить, или возможность творить свой идеальный звук. Друзья, если этот выпуск помог вам лучше разобраться в работе с аудио и открыл для вас что-то новое, для нас это лучшая награда. Не забудьте поставить лайк этому видео. Это небольшой, но очень важный жест, который показывает, что мы на верном пути. Также пишите комментарии, если с чем-то не согласны или наоборот все как вы и думали. Пишите в комментариях ваши вопросы. И если было интересно, поделитесь ссылкой на видео с друзьями. А чтобы не пропустить наши следующие выпуски, полезные советы и увлекательные погружения в мир звука, подпишитесь на наш канал. Это не просто кнопка, это ваш шаг к тому, чтобы стать частью нашего сообщества, где мы вместе исследуем новые технологии и делимся знаниями.
Подписываясь, вы не только поддерживаете нас, но и обеспечиваете себе доступ к эксклюзивному контенту, который поможет вам достигать еще больших высот в работе со звуком. Ваша поддержка вдохновляет нас на создание новых материалов, а мы продолжим радовать вас качественными, информативными и полезными материалами. До новых встреч, друзья! И пусть ваш звук всегда будет безупречным.